В общем, подъем продолжается. Дошли тут до откуда-то. А тут просто какой-то свист стоит. Что за свист, непонятно. То ли от воды, то ли что. Просто. Вот оттуда, снизу, вверх. Ё-моё. Вон она, вода там. Водица. Водица. Дошли до откуда-то. А, что, так можно было, что ли? Как они? Офигеть.